Quello a letto sono io, Massimo Ricciardi, in arte Christian Christie. Se alle 6 del pomeriggio dormo ancora è perché la notte canto nei locali. Sono già le 6. Di solito non vivo in un residence. Il problema è che sono un rifugiato, sono scappato da una donna. Farei pazzie per le donne e loro ogni tanto fanno pazzie per me. L'ultima è pazza davvero, ha detto che se mi trova mi strappa l'ugola. E allora addio carriera. Insomma, sì, perché io con la mia voce ci campo. Non alla grande, ma ci campo. Can I help you? Sir? Sorry. Yes. I'd like to speak to Mrs. Sachs, please. Sure. It's kind of urgent. Right away, ma'am. Oh, there is over there. Oh, good. Room 27. Leave a message, please. Hello? Please, darling. Come on, cucciolone. Jesus, ma ha trovato. Come on. È incredibile, ma mi ha trovato. Mi ho chiesto room di Mr. Sachs perché tu, quando scappare di casa, scegliere sempre nome di grande magazzino di fronte a nostra villa. Mi conosce troppo bene. Cucciolone, tu non puoi buttare via il nostro amore just like that. Please. Answer. Ma che te answer? Hello, would you please answer me? È tutto il giorno che ti chiamo a ruota di collo. 5 anni che mi chiami. Anzi, mi perseguiti. Perché tu fa così? Perché? Why? Mazzo. Giuro, mammazzo. Ti mazzo o mammazzo? Che scegliere? Arriva che hai detto. Dove canti tu questa sera? Tu conosci me. Io molto sensitiva. La strega. Tu che sensitiva. La strega di Blair. Ti giuro. Se ti trovo questa volta ti ammazzo. Ti trovo e ti ammazzo. Ti lascio finire la canzone perché I love. I really do love your music. Mi amo tua musica. Ma su applauso ti ammazzo. Mi ammazzo, ti ammazzo. Oh, che palle. Ma tu guarda, mi tocca scappare come un ladro nella notte. Un'ultima serata al locale e parto per l'Italia. L'unica cosa che mi consola è che a Roma troverò le donne della mia vita. Non fraintendete, le mie sorelle e le mie nipoti. Sono tutte contesse. Ah, dimenticavo che sono conte anch'io. Ma le uniche ricchezze rimaste sono lo stemma e la casa. È lì che mi rifugierò, a casa Ricciardi, il mio guscio, la mia culla. Arrivo, donne! Arrivo a Roma! Hard Café. The address? Gregory Bulba. Yes, sir. Ma a che stora arriva? Grazie a Dio che sono qui. Guarda che è l'ultima serata che ti faccio. Ma come, si è firmato un accordo per 6 mesi? 3 settimane fa. 3 settimane fa non eri in pericolo di vita, adesso sì. Io t'acciro, e chi li usa non rispetta il contratto? Hai pure preso l'anticipo. Basterà per scappare, Barbara mi ha trovato. Mi siete lasciati pure sto mese. Ha tentato di avvelenarmi col caffè. Ah, no, e che n'ha ancora imparato a fare l'espresso? Pure tu dopo 20 anni può ancora tazzulilla. Ti ricordi com'è? È morto il suo ultimo marito? Avvelenato dalle ostriche. E ti dice niente questo? Mi dice che aveva sbagliato il ristorante. Forget it, guarda che se ti becca ammazza anche te. Ma mica t'ha seguito. Marotta, ma chi è una pazza? It's wonderful. It's marvelous. You should care for me. It's awful nice, it's paradise. That's what I love to see. You've made my life so glamorous. You can't blame me for feeling amorous. It's wonderful, it's marvelous, that you should care for me. Hey, it's wonderful, it's marvelous, you should care for me. Come on! Tough and nice, it's paradise, that's what I love. As you see, you made my life so glamorous.
Contessa Ricciardi, se lei è d'accordo, io domani farei venire i clienti. L'assegno è già pronto dal notaio. Scusate. Flaminia, mia figlia. Piacere, Saverio Trifirò. Piacere. E mamma, non è una crisi? Dice che se vendiamo muore di crepacuore. La rianimerete con l'assegno della caparra che vi hanno dato i russi. Ma non sia volgare, è la nostra tata. Ha cresciuto me, mia sorella Mercedes, i nostri figli, mio fratello Massimo. E a proposito di suo fratello che sta in America, lei pensa che verrà per l'occasione? No, è in tournée. E poi io ho la delega, lo sa benissimo, ho già firmato il compromesso. Ah, beh, io lo chiedevo soltanto per evitare problemi. Ce ne sarebbero se venisse. Mio zio può sopportare l'idea della vendita solo al di là dell'oceano. Non sapevo che aveste i cavalli. Fino a 2 settimane fa non li avevamo. Era un mio sogno. La mia nonna paterna mi ha insegnato ad andare a cavallo quando avevo 5 anni. Vado a vedere che cosa trovo. Purtroppo nell'appartamento che ha visto la contessa c'è un solo garage e posto per una sola macchina. Ho già affittato un box al maneggio. Tesoro, ti costerà metà dello stipendio. Mia figlia desiderava così tanto un cavallo che quando ha saputo della vendita si è fatta fare un prestito per comprarlo. Chissà quanti ne dovrò fare ancora. Speriamo di no. Purtroppo credo di sì. Dio ci punisce quando esaudisce i nostri desideri, eh? Ciao, tesoro. Ciao, Andrea. Non sempre. Да, в этот раз обошлось. Татьяна не смогла удержаться от обновки. И это делают только для тебя, чтобы быть красивой. Ночью вся извелась, думая о продаже. Это для всех тяжелая ночь. Но я все-таки купила этот костюм на свою долю из залога. Но чек еще у нотариуса. Не волнуйся, я купила в кредит. Мама, ты как быть с Нене? Завари ей настойку. А что из той настойки? Клауди, милый, пойдем к Нене, это ее немного утешит. Это лучше, она очень переживает. Она огорчена, бедняжка. Я тоже больше не увижу своих кабанчиков. Ну вот, только ребенка еще не хватало. Нене! Нене! Да? Мне сказали, что ты грустишь, потому что намазалась горчицей. Да я не намазалась горчицей. Я огорчилась. Как это? Как ты огорчилась? Мне грустно. Вот и я теперь огорчился. Тебе не надо огорчаться. Помоги мне посолить баклажаны. А зачем нужна соль? Чтобы убрать горечь. Но если мы себя посолим, то не будем больше горевать. Ну что ты? Ты же не баклажан. Кстати, вы говорили с покупателями о кабанах? Посмотрите, как мы о них заботимся. Они любят животных? Это я люблю животных. Они охотники. Мама, мы продаем наш дом охотникам? Девочки, я не интересовалась их пристрастиями. Конечно же. Вам не обязательно становиться друзьями ваших покупателей. Вы же всего лишь продаете дом. Нет. Мы продаем кусочек нашего сердца. Клаудио, это дядя Массимо, как дела? Дядя! Массимо. Произношение стало лучше, а чего ты так кричишь? Потому что ты далеко. Это из-за телефона, потому что я гораздо ближе, чем ты думаешь. Я в Риме. Дядя в Риме? В итальянском Риме? Дядя Массимо в Риме? Пускай Нене ставит пармезану в печь, обедать будем вместе. Дядя, ты волшебник. Откуда ты узнал, что Нене готовит пармезану? Так ведь среда? Что он там говорит? Повесил трубку. Он здесь, Массимо приехал. Здесь? Даже не предупредил? Так я и знала. Слышь, вы дядя, шестое чувство. Кто-нибудь ему говорил о сделке? Нет, он это почувствовал. Пламя права. Боже, будем надеяться, что он проездом Массимо не вынесет продажи дома. Ладно, через несколько дней увидимся. Хорошо. Сеньора, через несколько дней русские могут уехать. Тогда договоримся на пятницу на 4 часа. До свидания. До свидания. До свидания, сеньора. Но, сеньора, как же... Базилик, Святослав, Святослав, базилик для пармезана. Массимо без него не ест. Он не аннулирует сделку? Нет, не беспокойтесь, уже все подписано. У моей своячницы доверенность от брата, так? Да, но когда столько наследников, закон, вы понимаете? Я-то понимаю. Боже, дядя Убальдо. Что делать с дядей Убальдо? Он все еще у Ольги в антикварном? Если бы его продали, то мы бы уже получили извещение. Он же на комиссии. Беатриче! Беатриче, мы обязательно должны забрать дядю Убальдо. Сведения пассажиров. В аэропорту Рима курение запрещено. Thank you.
Здравствуйте. Здравствуйте. Вы мне поможете? Да. Мне нужны подарки для дам, которые бы выглядели как американские. Я торопился при вылете из Лос-Анджелеса и не успел. Понятно. Сколько лет? Одной около 30, другой около 40. Они такие динамичные. Крем от морщин, видите? Он американский, попробуйте. Чувствуете? Нет, это лишнее, спасибо. А еще для сеньоры лет 70, моей няни. Тоже от морщин? Да. А вы словно заговорены от морщин, ни одной. Потому что пользуюсь кремом. Вот как. А еще нужно для девчушки. Крем от прыщей. Для мужчины 40 лет. Крем от морщин? Он лысый? Нет, наоборот, у него красивая шевелюра. Американский шампунь от перхоти, вот, держите. Это надо же. Возвращаюсь из Америки с кремом от прыщей, от морщин, от перхоти. Как говорится, спаси вас и сохрани. Меня 3 года не было дома. Знаете, американцы так развернулись в косметике, они в авангарде исследований. Сегодня женщины хотят выглядеть лет на 5 моложе, и этот крем обещает такой результат. Это правда. А почему именно 5? Статистика. Не знаю, Мерчи, для такой подруги, как ты, я бы сделала, что могла, но картина продана. Ее приобрела одна миланская галерея. Этого не может быть. Мой муж тебе ее принес всего месяц назад на комиссию. Да нет же, нет, сеньора. Мы купили ее у вашего зятя. Что? И за сколько? Прошу извинить, это не в моей компетенции. Нет, этого не может быть. Андрея не мог такое сделать. Он не может. Может. Мы даем вдвое больше. А как мы заплатим? Со срочкой. Плохо протер. Доктор, это был самый тяжелый момент в моей жизни. Извините. Кто? Дорогая, но мы же на мели. Не обращайте внимания, доктор. Я пока всплакну и успокоюсь. Объясни, что это за история с дядей Убальдо. Не сейчас. На 10 тысяч евро за картину мы поедем в путешествие на Сейшельские острова. Извини, когда же? На Рождество. Но теперь это не будет сюрпризом. Так как со мной в антикварном была Беатрича, понимаешь, я не хочу, чтобы она подумала. Нет, для нее это будет тяжело. В Рождество многие впадают в депрессию. Особенно брошенные жены тяжело это переживают. Я бы предпочла быть в курсе. Как я мог тебе сказать? Чтобы ты за 3 месяца уже ходила вся взвинченная? Мерседес, ты не меняешься. Ладно, пока, дорогой. Пока, дорогая. Сдачи не надо. До свидания. Боже мой, пармезана! Что за голова? Хорошо, что кто-то ее вытащил. Кто съел пармезану Массимо? Нене, что? Баклажаны пригорели? Нет, они очень вкусные. Массимо! Братик дорогой! Родная! Кто съел баклажаны? Массимо! Нене, это сказка. Массимо! Дядя из Америки. Приехал дядя из Америки. Дайте ему отдышаться. Андреа, привет. Что с твоими волосами? Я их повыдергивал от нетерпения, когда узнал, что ты приехал. Что у тебя за манера здороваться? Но я лечусь мазью из конского волоса.
Надеюсь, что поможет. А я нет. Мануэла недавно купила лошадь. Да? Какая ты красавица. Привет. Привет. А вот и наша малышка. Как вы поживаете? Хорошо. Видишь, как выросла? Да, у меня даже есть подарок для лошади. Шампунь от перхоти, который я привез для Андреа. Массимо, как тебя благодарить за то, что ты рассмешил Нене? Нет. Сеньора не смеется, она плачет. Это от радости, Святослав, от радости. Это кто? Он у нас работает. Так у тебя есть помощник? Я не помощник. Я русский, Святослав, к вашим услугам. Закрой глаза. Закрой глаза. Расслабь веки. Потому что свет внутри тебя. Откинь голову. Расслабься. Продолжай расслабляться. Ты вся мягкая. Как ты себя чувствуешь? Я чувствую себя сеньорой. Такая мягкая, расслабленная. Я чувствую, что я вся расслаблена. А сколько платят клиенты за 100 ватт? Ну, как мне кажется, больше 700 лир. 700 за расслабление? Ну, так это же настоящие сеньоры. Да, а нам надо идти работать. Пошли. Да чего все-таки хорошо это оставаться. Здравствуйте, директор. Здравствуй. Спортинг. Школы тенниса, гольфа, плавания, фитнес, бодибилдинг. Здравствуй, Тамара. Здравствуйте. Предупреди Лючентине, что я здесь. Я задержалась. Вернулся брат из Америки. Да, Мария пробовала новый метод. Итак? Тебе понравилось? Ну как, у меня все кружится. Это лимбическая потеря ориентации. Что ты сказал? Ничего, это такая релаксация, которая наступает после массажа ватсу. Ну как? Включаем терапию ватсу в число наших услуг? Конечно, было хорошо. Хорошо, не то слово. Я себя чувствовала новорожденной на руках у мамы. А была на руках у Фабио. Только не удалось убрать мускульное напряжение, уж больно она зажата. Я представляю, сегодня я получила уведомление о выселении. Куда мне деваться? На крышу? К кошкам? Я это сказала своему адвокату, так что ответил этот идиот? С такими глазами можно жить и на крыше. Представляю. Ладно, пока, пойду собираться. Пока. Хотите, я и вам устрою показ, тогда мы сможем... Лучше в другой раз. Как в другой раз? Хотите сказать, что вы меня принимаете? Возможно. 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 О, Боже, душ проклятый! Боже мой! Сеньор адвокат, я не училась, но мой здравый смысл стоит ваших книг. Сделайте, что я говорю, скажите, что у меня сломана нога, и меня нельзя выселять. Может быть, закон плохо сделал. Тогда я тут при чем? Если вы все напутали, мне-то что делать? Я что, теперь должна нанимать адвоката, чтобы защищаться от закона? До свидания. Нет, ты посмотри на это. А ты уверен, что это действительно лучшее решение? Что? Но это же глупо ходить в гипсе, чтобы тебя не выселили. Еще глупее дать себя загипсовать на самом деле. Так хоть отдохну немного. Слушай, я просто вне себя. Хозяйка дома даже выдала дочь замуж, только чтобы меня выкинуть из квартиры. Не знаю, что такое изгнание, но чувствую себя изгнанницей. Да, теперь я изгнанница. Меня выселяют. Тебя выселяют? Разве у тебя нет огромного собственного дома? Кто тебя может выселить? Долги. Меня выселяют долги. А еще один русский упрямец, куча денег, который хочет дом купить. О чем ты тогда грустишь? Сначала я была в отчаянии, потому что не могла его продать. Теперь потому что продала. Я тебя понимаю. Моя бабушка всегда говорила, что продано не наше. Не могу набраться смелости, чтобы сказать это брату. А Массимо вернулся домой так внезапно.
Мне надо пошевеливаться. Через 20 минут у меня это ванвителли. Не то, чтобы я ее не переносила. Полисена ничего, она чуть заносчивая. И без благородства. Да, лучше не скажешь. Этого у нее нет. Заносчивая она не по злому умыслу. Боже, все кружится. Надо мне пойти перекусить. Я тебя жду у тренажера. Да. А где мое мороженое? Минуточку несу. Маурицио, сделай мне кофе, голова кружится. Это от тебя у всех голова кружится. Ты посмотри, не успела прийти, а на ногах уже никого нет. Как это никого? Ты же здесь один. Действительно. У тебя глаза красные. Я же говорю, что в бассейне слишком много хлорки. Какая хлорка? Это новый тень от Шили. Римский закат называется. Все понял. Глаза зеленые, тени розовые, кожа фарфор. Ты для меня как знамя. А что с кофе? Вмиг сделаю. Сегодня мне не до шуток. Из дома выселяют счета к оплате, а в банке красный закат. Я устала. Знаешь, тебе письмо пришло. Я его взял, потому что знал, что ты придешь. Правда? Если это из налоговой, ты мне ее не давал. Ее мне еще не хватало. Нет, какая налоговая? Вот. Держи. Что там? Письмо от влюбленного? Какого влюбленного? Ты не видишь, что почерк детский. Что пишут? Выиграла в лотерею? Да. В лотерею поцелуев. А для меня у тебя не осталось поцелуя? Черт, вся помада сошла. Представляешь, а продают как несмываемую. Пока. Пока. Это же реликвия. Блеск. Нене и ее восхитительные ромбабы. Наконец-то. Я мечтала о них 3 года. Надо было раньше приезжать. Не заводись. Нене, ну хоть на сладкое, присядь с нами. Нет, у меня спина болит, и потом кофе на огне. Массимо, Нене так старается, потому что знает, что больше, чем на 3 дня ты не заезжаешь. Не беспокойся, в этот раз не так. Правда, дядя? Да, я устроил себе отпуск, чтобы голос отдохнул. Да, в вашей среде, если артист исчез со сцены больше, чем на 2 недели, его считают умершим. Нет, не надо, соболезнования подождут. Нет, я имел в виду артистически умершим. Чушь. Андреа, не надо так. Я очень рада, что ты будешь с нами. Вот только в пятницу мы все будем заняты. У нас еще столько будет пятниц, не беспокойтесь. Идите на здоровье, я как раз займусь разными работами по дому. Не надо, и так хорошо. Как сказать, когда я принимал душ, чуть не сломал 3 ребра. Скользнулся, упал, сильно упал. Это душ упал. Стоило открыть воду, он упал мне на голову. Знаешь, кто нужен, чтобы привести в порядок все, что нам хотелось бы? Да, действительно, очень многое надо починить. Так, а русский? В каком смысле русский? А при чем здесь русский? Мне показалось, что он такой сильный. Это такая помесь Горбачева с Пастернаком. Ага. Святослав. Да, Пастернак. Он такой добрый, он приходит 2 раза в неделю. Поэтому наш сад как степь. Не, он же все вытоптал. В России он ловил лосося. Вы доверили парк рыбаку? Хотел бы я знать. У нас еще не появился пруд с рыбками. Святослав лесной и речной человек. Да что вы говорите? Уж не влюбилась ли ты в русского? А ты знаешь, когда я был ребенком, у нас был пруд с рыбками. Он высох? Нет, усохли денежки прадеда. Вот и продали часть парка с прудом. Там теперь общественный бассейн. А как же бедные рыбки? Какое-то время они жили в ванной у прабабушки. А как мы резвились в пруду? Мы были так счастливы. Если бы ты видел, как мы барахтались. Да, счастливые времена. Мы были счастливы, не стоит так привязываться к вещам. А только к людям и к рыбкам. К вещам не стоит. Сегодня мы есть, а завтра кто знает. Да, это, Клаудио, очень важно. Вот даже дома. Верно, я сказал к вещам, а мог сказать к домам. У нас был дом на Капри, еще один в Париже. Но их у нас больше нет. Дворянин лишь только тот, кто удел и продает. Кто удел и продает. Молодец. Все, кроме чести и родового дома, потому что этот дом — святыня. Да, верно, этот дом — святыня. Почему у тебя дрожат руки? Немного волнуюсь. Спасибо. Извините. Извините.
Нет, мне очень жаль. Минуточку, да, здесь не место. Знаете, бедняжка столько работает. Сейчас я выйду. У него по 10 посещений в день бывает. Да, сейчас. Массимо, это тебе. В такое время? Боже ты мой, какой вкусный кофе. В Америке это просто отрава. Что, из Америки? Нет, он не американец. Настоящий неаполитанец. Да? Кто это? Мамочка, давай здесь заночуем. Согласен. Да, конечно, конечно, да. Да, я... Пино, я все потратил. Этот аванс после обмена на евро... Да нет же, черт. Нет. Да не бормочи ты, что ты говоришь? Ни слова понять не могу. Ты как всегда набрался? Привет, дорогой. Барбара, как ты? Четвертый стакан джина выделил из спины твой номер телефона. Мамочка, прошу тебя, набери смелости и скажи дяде, что мы продаем дом. Не могу. Скажи, он узнает ситуацию. А где мой муж? Ты хочешь, чтобы его выгонял русский на броневике? А если он найдет договор о продаже, это невозможно. Я его положила в ящик с лекарствами. Массимо в жизни ни одной таблетки не принял. И это знаю. Котик, почему ты убежал? Что значит убежал? Мне позвонила моя сестра Беатрича. Они дошли до ручки. Мы вынуждены продавать фамильный дом. Кто ему сказал? Я же говорю, он экстрасенс. Как? Твой дом? Ну да, это все равно, что у меня вырезать желудок, печень. Не надо преувеличивать. Я не преувеличиваю. Послушай, ты все равно хотела убить меня. Ты сэкономишь на пулях. Барби, я мертвец. Дорогая, оставь меня наедине с моим горем. Прощай, дорогая, прощай. Какой фонтан фантазии, я гений. По правде говоря, если бы Беатриче должна была продать этот дом, то я бы умер. Здесь я чувствую себя как новорожденный в инкубаторе. Как Джин Келли под дождем. Нам уже пора. К сожалению, Массимо уже поздно. Да как же вы, меня 3 года не было, даже музыку не послушали. Посидим еще. А как же крем? Нет, представь себе, нет. Это крем от морщин, но я гляжу, он вам ни к чему. Спокойной ночи. До свидания, дядя. Ну как же, все уходят. Что я такое сказал? Что я сделал? Сладкое. Так я растолстею. Девочки! Девочки, куда вы? Мне даже обидно. Конечно, конечно, каким-нибудь образом решим. Я привез тебе подарок, но у тебя нет перхоти. Волосы есть, а перхоти нет. А ты еще занят? Да, извини, жена одного моего пациента, муж ее пытался убить. Я представляю при таких телефонных расходах. Да, я бы рекомендовал вам успокоительное. То же, что я прописал вашему мужу. Да-да. Ничего, ладно. До встречи. Спокойной ночи. Ну и жизнь у вас, у врачей. Да, все время работаете. Представь, мне в субботу еще ехать в Чезену. Мерч едет с тобой? Нет, в Чезене неинтересно. Почему? Можно хорошо поесть. Жена все время на диете. Удачно ты выбрал. Послушай, не мы же выбираем города, где устраивают конгрессы. Я жене, спать здесь остаешься? Нет, мне надо вернуться в город. Я завтра с утра в университете. Мерч уже в кровати. Я понимаю, но я лучше поеду. Давай, иди же к ней. Нет, я должен... Тебя же кровать ждет, ну же. Я должен идти? Укладывайся. Спокойной ночи. Иди. Я иду. Кто я? Кто я? Кто я? Ты Массимо. Действительно, ты переменилась. Прежде говорила, ты привидение из замка. Да, ты был ребенком. 3 года назад я был ребенком. Помнишь тетины платья, которые ты одевала, чтобы тебя не узнали? Они тебе шли, шляпка с вуалью. У меня нет времени играть в привидение. А мне кажется, есть. В 2 часа ночи ты еще крутишься по дому, просто заведенная. Увы, завод да не тот. Для меня сон, что потерянное время. С утра ты как штык. Я теперь не штык, ни с утра, ни с вечера. А твои таблетки, которые ты всегда принимаешь, так и лежат на кухне в ящике с лекарствами? Я схожу. Нет, нет, не надо, ради бога. Они мне не помогают. А что это за запах? В кухне? Нет, это крем от морщин. Ты намазалась? Да тебе он не нужен. Вечно ты обманываешь. Слушай, у меня есть способ тебя усыпить.
Что ты сделаешь? Ударишь башмаком по башке? Нет, я тебя буду мучить. Сначала газом. Все это напрасные страхи, Нене. Может быть. Иногда на меня нападает такая одышка, как будто бегу, а сама лежу в кровати. Значит, когда ты мне в детстве это говорила, ты просто шутила? Говорила, чтобы ты заснул. Тебя мучили кошмары. Теперь кошмары у меня. Какие? Не думай об этом. Иди спать. Если я тебе их расскажу, они мне ночью приснятся. Значит, то, что ты мне говорила, неправда. Ах, ты обманщица. Ладно. Ты лежишь у себя в кроватке, а я повернусь вот так и стану психоаналитиком. Но мне не нужен психоаналитик. Почему ты так думаешь? А зачем? Ты когда-нибудь была на приеме? Вечно ты меня ловишь на слове. Конечно, и на каком? На психоаналитике? Потому что в детстве ты так говорил. Переходим к делу. Кошмары. Да, но... Давай, это будет бесплатно. Ладно. Так вот, мне снится, что меня выгоняют из этого дома. Что за шутки? Кто тебя выгонит? Мне кажется, что русские. Я, кажется, понял, ты влюбилась в этого русского, полу-Горбачева, полу-Пастернака. Святослава? Это же не кошмар, а мечта. Тебе снится, что русский на тебе женится и увезет в степь. Ничего ты не понял. Ты хочешь сказать, что ты не любишь садовника? Если не садовника, то кого? Смотри. Мне она напомнила, что когда я вырос, я стал лучше. В тот день мы с отцом ходили на бега, я ему говорил, ставь на эту лошадь, и всегда проигрывал. Ты выиграл в другую. В чем? Я здесь один. Почему ты говоришь, что один? Барбара, американка, которая сегодня звонила, красивая, сильно влюблена. Но я не знаю. Мне кажется, что еще рано останавливаться. Вот, посмотри, Беатричи и Мерчи. Хотя у них и были трудности. Да мне и про Андреа рассказывали всякое. Ну, у Беатричи есть чудесные девочки. Может быть, они сейчас все втроем лежат и болтают. А мне с кем болтать? Конечно, я могу поболтать с тобой. Но это ты уж не обижайся, Нене. Готово. Поработал снотворным. Какой я стал зануда. Сколько же ты крема намазала? Кем ты хочешь стать, девчонкой? Этот русский настоящий завоеватель. Надо быть осторожнее, так мы сгореть можем. Боже, поясница. Прострел. Больно-то как. Еще в полночь. Что делать? Куда идти? Пойду. Посмотрю лекарства. Они были в ящике на кухне. Боже мой. Что за стук? Массимо, ты упал? Нет, у меня прострел, уже полчаса так. Давай, я тебя подниму. Пойдем отсюда. Нет, нет, не надо, лучше ты сядь рядом. Массимо, 4 часа утра, я не привыкла к твоему часовому поясу. Я устала и спать хочу. Что это ты ешь? Боже мой, что это? Аспирин. Аспирин? Боже, Массимо, ты лазил в ящик с лекарствами. У тебя же аллергия на лекарства? Нет. У меня аллергия на это. Ты нашел договор о продаже. Почему ты меня не предупредила? Позвонила бы, сказала, Массимо, мы вынуждены продать дом. Немыслимо его содержать только на деньги со спортинга и на зарплату Мануэла. Ипотека стоит 5000 евро в месяц, я бы понял. Может быть, сделал все возможное, чтобы найти... 40 000 евро, если бы не банк, все бы пропало. 400 000 я бы вам не нашел. Вот именно. Вы уже закончили? Я сейчас вам сделаю кофе. Отлично. Кроме ипотеки, я обязана проводить ремонтные работы. Где я могла взять такие деньги? Нет, ничего другого не оставалось. При огромных затратах на содержание сохранять дом невозможно. Доверенность твоя у меня была.
Я бы тебе обязательно сказала. А почему не сказала, когда я приехал? Я тебя поставила перед фактом. Спасибо за доверие. Думаешь, я не смог бы прожить, не видя этой кухни, не наслаждаясь этим джемом? Сколько растет абрикос? Уже более 20 лет вырубают эти абрикосы. А кабачки? А баклажаны? Сколько пармезана съели в этом доме? Все время одно и то же. Абрикосы, кабачки, баклажаны. Баклажаны, абрикосы, кабачки. Мы ели только это. Мы всегда ели одно и то же. Скажи честно, ты бы могла подумать, что я заплачу, как мальчишка? Это все потому, что мама называла меня плаксой. Это меня-то. Ты же знаешь, что это неправда. Ты же знаешь, что я сильный, я все выдержу. Выпей кофе. Вот. Американский. Вы тоже решили меня отравить, чтобы спокойно продать мой дом? Не надо. Двойной эспрессо с четырьмя кусочками сахара. Так ты скорее взбодришься. Я взбодрюсь. У меня прошла боль. Прострел прошел. Это потрясение. Я думаю, ты съел целую упаковку аспирина. Теперь я впаду в кому, потом выйду из комы и улечу на небо. Мне кажется, что все это сон, и что нам не надо продавать дом. Увы, в пятницу мы выезжаем из дома, въезжают новые владельцы. Вот что у нас на пятницу. Даже ты, Нене, знала и не сказала. О каких русских кошмарах я тебе говорила? Так это не Пастернак. Психоаналитик из меня тоже не получился. Мы продаем русским. Они уже дали задаток в 400 тысяч евро. Я никогда не видел 400 тысяч евро. Я тоже не видела. Чек о гарантии у нотариуса. Ты мне говорила, что за 400 тысяч евро мы можем выкупить ипотеку. Тогда извини. Русские ее выкупят. Массимум мы продали. Ты понял? Забудь об этом. Пока нет. Мне нужен Пастернак, грузовая машина и немного вашего доверия. Массимо, кэмбэк. Что это значит, кэмбэк? Это значит, я вернулся. И теперь у меня ничего ни для кого нет. Привет, дядя. Привет, Мануэла. Ты приехал покататься? Нет, в другой раз. Положим еще и эти мешки. Вы будете удобрять весь район? Скажи графу, что сейчас не сезон. Доктор граф, я хоть рыбак, но должен вам сказать, что сейчас не время вносить удобрения. Мы не будем удобрять. И послушай, не обращайся ко мне ни граф, ни доктор. В Италии не принято говорить доктор граф. Скажи, а как ты разговариваешь с Нене? На языке сердца, вы понимаете? Давай сделаем так, я буду тебя учить итальянскому, а ты мне русскому. Отлично. Как называется место, куда всякую гадость сваливают? Помойка. Помойка, надо же, просто помойка. Просто помойка. Граф, послушайте, если вам понадобится, у нас этого сколько угодно. Хорошо, завтра мы вернемся еще за порцией. Нам чем больше, тем лучше. Спасибо, до свидания, спасибо за все. Граф. Что? Что, надо подписать? Нет, не надо подписывать. Ричарди, надо оплатить. Сейчас не время удобрять и не время платить. Что значит не время платить? Извините, граф. Есть графы, которые графы не заполняют, потому что это не те графы. Пастернак, заводи мотор. Спасибо за сокровища. Ты ничем разогревающим мне шею не мазала? Нет, я использую только эфирные масла на цветах. Алоэ должно было дать только ощущение свежести, а у вас нет температуры? Надеюсь, что нет. Завтра 30-летие мужа сеньоры Банчелотти. Дорогуш, боже, какие у тебя руки горячие. У тебя не ожидается изменений? У меня не всегда такие. Не думаю. Странно. Масло впитывается гораздо лучше. Дорогая, я буду ходить только к тебе. Похоже на грелку. Си? Да? Мария, извини, маркиз Санвителли хочет узнать, во сколько сеньора выйдет. А который час? Он уже здесь? Скажи ему, пусть он погуляет. Я хотела еще сделать очищающий массаж. Хорошо, я сейчас. Спасибо.
Извините, сеньорин, я хотел узнать. Извините, вы сеньор Ван Вителли? Да, это я. Я хотел спросить, сколько мне времени ждать? Лоренцо, мне сказали, что ты пришел. Сколько мы с тобой не виделись? Как дела? Хорошо, спасибо. Оля мне говорила, что ты здесь директором. Кстати, когда она освободится? Это ты должен был спросить у Марии? Мария. Когда будет готова, сеньора? Сейчас. Да, конечно. Сеньора Ван Вителли? Мария, что с тобой? Ничего, я с утра сделала эту скванцу. И у меня до сих пор ноги подкашиваются. Ну да. Послушай, потом пойдем посмотрим наши тренажеры. С удовольствием, потому что мне здесь придется подождать. А что это за ватсу здесь делают? Нет, ватсу. Это шацу в воде. А, ватсу. Как же, я раз делал в термах. Очень расслабляет, очень. Даже слишком расслабляет. Мария, если ты не пойдешь, то сеньора Ван Вителли больше никогда не выйдет из кабинета. Да, верно, сеньора, да, конечно. Я иду. Постарайтесь ее все-таки вытащить из кабинета, это через денек. Тебе на пользу руководство этим клубом. Ты в прекрасной форме, поздравляю. Заниматься спортом полезно? Ты тоже хорошо выглядишь. Я спортом никогда не занимаюсь. Я пришел забрать поле. А где ты обедаешь? Не понимаю, а теперь у тебя руки ледяные. Ты их в морозильник не опускала? От чего это зависит? Не знаю, может, от масла? А разве это уже не алоэ? Алоэ? Пришел Лоренцо, наверное, это он повлиял на массаж. Так что вся вина на моем брате. Так этот сеньор ваш брат? Я подумала, что это ваш муж. Это тот самый архитектор, о котором я тебе говорила. Красивый? Все мои подруги хотели бы выйти за него, но он сопротивляется. Он так занят своей работой. Я тебе говорила, если бы ты знала, сколько он разбил сердец, они все приходят ко мне плакать. Странно, но руки у тебя опять стали горячими. Ты необыкновенная, у тебя удивительные температурные колебания. Вы уверены, что этого мало? Мало, мало. Разбрасывай больше. Завтра утром еще привезем. Вот ваши копии. Спасибо. Мануэла, сеньор Карлицци ждет тебя в кабинете. Когда у тебя кончается обед? Через полчаса, но это ничего. Я с ним уже работала, предлагаю ему план «Единые деньги». Да, это может быть выгодно, был бы он моего возраста. Но он мне в отцы годится. Тогда почему не предложишь полис, потому что «Единые деньги» выгодны компании? Тогда серебряная монета была бы лучше для пожилого. А что ты хромаешь? У тебя не мозоль? В 3 придет моя педикюрша, если у нее будет время. Нет, нет, это не мозоль. Просто юбка очень узкая, а каблуки, которые вы посоветовали, слишком высокие. Поэтому я и отстаю. Дорогая, высокие каблуки – последний оплот женственности, как те, что меня поразили во время нашего собеседования при поступлении на работу. Но у меня не было высоких каблуков. Да, но у тебя была грациозность, которая могла убедить самых упрямых клиентов. Так вы взяли меня не со способности, за грациозность? Это правда? Особенно за способность беспрекословно все исполнять. Не выходи из кабинета, пока Карлетти не подпишется на «Единые деньги». Понятно? Пошевеливайся. Извините, я ищу Джан Луиджи Патрицци. У него обычно в это время полет. Да, он только что сел вон на белом самолете. Спасибо. Советую держаться края полосы. Хорошо, спасибо. Как он сдал за 3 года.
Массимо, ты видел, что я вернулся? Какой сюрприз. Боже, как больно. Что с тобой? Ты же как огурчик. Кактус, а не огурчик. Артрит проклятый, в начальной стадии. Приходится держать себя в руках. Благо, с полетами пока все хорошо. Ты же знаешь, что после 40, что ни день, так потери. По сравнению с тобой, я просто лев. Не говори, в любой момент может прищучить. Я вот как-то вечером нагибаюсь, раз, и остаюсь загнутым. Что твоя кочерга? Прострел. Так ведь прошло? Да, трех таблеток аспирина, а потом через неделю опять скрутило. Молчи, молчи, я уже чувствую, как меня всего корежит. А когда ты вернулся? В среду, но у меня проблема. Это на тебя похоже. А то когда бы ты собрался прийти к своему старинному другу? Можно подумать, что ты больше не боишься летать. Действительно, после акробатического полета с тобой меня уже больше ничем не испугать. Кроме продажи виллы Ричарди. Ты продаешь виллу Ричарди? Да нет. Есть такая угроза. Ты должен протянуть мне руку помощи. Я тебе протяну две, ты же знаешь, что ради твоего дома мне пригодится твой самолет в пятницу после 4. Сеньор Карлетти. Сеньор Карлетти. Здравствуйте. Здравствуйте. Извините. Я вас оставлю с нашей прекрасной Мануэлой. Сеньор, вы действительно уверены, что это самое удобное для меня капиталовложение? Конечно, вы можете забрать капиталы, когда захотите. Без убытка. Абсолютно, не считая накладных. А сколько накладные расходы? Моя помощница почитает быстрее меня. Я тебе передаю нашего дорогого Карлетти. А поручительстве не беспокойся, я пошлю с рассыльным. Прошу вас, присаживайтесь. Спасибо. Сеньора Кавальери сказала, что капиталовложение очень выгодное, и я смогу забрать деньги в любой момент с минимальными потерями. Это так? Да, верно, кроме франшизы. А сколько эта франшиза? Ваша начальница так не сказала. За первый год 10%. Значит, если мне потребуются деньги, скажем, через 6 месяцев, я буду даже в убытке. Это так? Да, и в большом. Это будет зависеть от суммы вклада. Ах так. Дело в том, что моя дочь, она ваша ровесница, вчера вечером сказала, что они с ее женихом приняли решение пожениться. Знаете, год назад я остался один. И Даниэла очень тяжело переживала смерть матери. Я ее такой радостной давно не видел. И если они в самом деле поженятся, то мои сбережения пойдут на свадьбу. Тогда вам стоит подумать. Ты мне должна сказать, во сколько встреча с русскими, понимаешь? А то не получится. Объясни мне, что ты готовишь? У меня есть план. А планы не раскрывают до самого конца, потому что они до конца не ясны самому генералу. Так, мы готовим бой русской армии. Ну да. Представь себе наш дом как государство. Если мы его потеряем, то станем вечными скитальцами. Скитальцами, но свободными. На войне, как на войне. Смотри, здесь есть даже индейцы. Какие же индейцы? Это же Мария, отличный косметолог. Привет, Беатрич, привет, Мария. Я подумал, Покахонтас. Вы должны быть Массимо, ее брат. Здравствуйте. Здравствуйте. Как дела, Мария? Теперь у меня проблемы с адвокатом, который занимался моим выселением. Он хочет, чтобы я ему сначала заплатила. Вас тоже выселяют? Ну да. Мне повезло, ваша сестра нашла мне здесь работу. Это хоть и неудобно, ведь я живу в Тордотесте. Я трачу 2 часа на дорогу. Я вся грязная от выхлопных газов. А что это за запах? Так, ничего. Пока, Беатриче. Пока. Мое почтение. Как мило. Мне никто никогда не говорил мое почтение. Это вместо цветов, которые я готов преподнести такой красивой женщине, как вы. Как бы метафора. Спасибо. До свидания. Пошли, Пастернак. У нас с тобой куча дел. Верно, симпатичный. Это ураган. Не успел приехать, всю жизнь не изменил. Массимо. Лоренцо. Массимо Ричарди. Я пошла. Привет. Как дела? Нет, нет, давай по-итальянски, так будет лучше. Я хотел поупражняться, только и всего. Оказывается, правда, что здесь теперь больше мужчин, чем женщин. Лоренцо сюда приезжает только, чтобы забрать Полисену. Хочешь сказать, что мне здесь делать нечего? Нет, этого я не говорила. Как поживает вилла Ричарди? Она у меня вызывает ностальгию, наверное, потому что мы были моложе. Всего лишь дом. Если потребуется перестройка, обновить захотите, не стесняйтесь. Да, нам как раз хотелось бы обновить счета в банке. Послушай, а ты что делаешь? Сейчас я строю в Тортретесте. Дешевое жилье. Надеюсь, что и стоить оно будет дешево.
Я делаю, что могу, не я заставляю платить. Я делаю тоже, но не по доброй воле, я вынужден. Я вас оставляю, всего доброго. Я рад был тебя видеть. Слушай, Беатриче, мы с тобой оба на войне. Моя тактика, чтобы прогнать русских из нашего дома, следующая. Во-первых, завалить дерьмом сад и убедить их, что канализация не работает. Во-вторых, натравить на них кабанов. И в-третьих, один сюрприз, который свалится с неба. Но я больше ничего не скажу. Что такое? Здравствуйте. Извините, мне немедленно надо поговорить с доктором. Мне очень жаль, но он на конгрессе. Как же так? У меня приступ страха. Извините, я не могу ждать его возвращения. Подождите, присядьте на минутку. Он вам не оставил телефона дежурного коллеги? Коллеги, да-да. Я звонил, но телефон вне зоны приема. Мне необходимо поговорить с вашим мужем. Вы мне должны помочь. Пожалуйста, помогите мне. Я не знаю, как помочь. Дело в том, что я не знаю. Я не помню на память его мобильный телефон. Понимаете, он сменился, и он в Чезене. Нет. Нет? Нет, нет, как и Чезене. Я слышал, как секретарша заказывала билеты в Париж. Париж? Да. Вы сумасшедшие, извините, я не в том смысле. То есть точно знаю, где мой муж. Он на конгрессе в Чезене. Ну что такое? Опять я же налила бензин. Убью этого механика, боже мой. Это Мария Монтичелли. Моя машина встала, мне надо ехать кормить ребенка. Я не могу долго ждать. Вилла Ричарди является культурным наследием, владельцы которой... Что мне делать? Торчать посреди дороги. Что это за ремонт? Вечно вы меня подставляете. Это же Мария. Мария. Мария, что случилось? А что же вы... Это вы, граф. Я пытаюсь... Починить машину по телефону? Нет, я связалась с этими халтурщиками. А что такое? Это, верно, каталептический глушитель. Каталитический. Нет, механик сказал, что каталептический. Каталептический, значит, как бы мертвый. Только бы мотор не умер в самом деле. Мне надо бы сейчас в другом районе. Я бы вас подвез, но я без машины. Ну, давайте я посмотрю. Садитесь за руль, заведите мотор. Садитесь. Вы, значит, и в моторах разбираетесь? Я везучий, второй раз с вами за день встречаюсь. Может, и с мотором повезет. Заводите мотор. Может, и мне повезет, я заведу его в мертвообразном состоянии. Может быть, что-нибудь случилось со свечами? Заводите мотор. Завожу. Заводите, заводите. Я завожу. Да? Ну вот, видите? Вы просто гений. Спасибо. Спасибо, я бы вас отвезла, но мне надо лететь в Чивита Веки. Ну что ж. Надеюсь, мы скоро увидимся. Если везение меня не оставит, обязательно. Отойдите. Конечно, конечно. Только будьте осторожней. Да, да. Поезжайте. Одета под индианку, ездит на розовом фиате. Девушки существуют, чтобы у них брать, а не им давать, как говорил лорд Брюмель. Что-то мерча все нет. Я ей 3 раза звонила на мобильный, он занят. Мануэла должна была бы прийти. Во сколько она кончает? Ты знаешь, ее начальница сумасшедшая. Порой она ее задерживает чуть ли не до полуночи. Она урколик. Что это значит? Трудоголик по-английски. Ужас, как непонятно, говорят англичане. Потому что говорят по-английски. Тебе надо чаще встречаться со Святославом. Научишься говорить и по-английски, и по-русски. Дядя Массимо! Дядина радость приехала. Наш наследник. Где мама? Она паркуется. Долго еще? Если бы мы жили в центре Рима, парковалась бы неделю. Припарковалась. Еще одну вазу разбила. Убрали бы вазы со стоянки? Уже убрали. Потом ездили и искали. Говорят, мама всегда парковалась на цветущих кустах. Мама только на велосипеде ездила. Еще цела, слава богу. Можешь не беспокоиться. Но к маминой памяти так больше не относись. Успокойся. Ваза не разбита. Разбита моя семейная жизнь. Он в Париже со своей секретаршей.
Он в отеле Мажестик. Я позвонила и попросила сеньору Бальдаччи. Сеньора Бальдаччи, это ты? Да, я сеньора Бальдаччи, но меня соединили, потому что в настоящий момент она сеньора Бальдаччи. Да, есть у вас в женщинах нечто дьявольское. Нет, все дьявольское в нем. Мне он сказал, что на конгрессе в Чезене. Надо же, даже меня провел. Что? Ничего, я подумал об отеле Мажестик. Если это тебя утешит, то ничего такого особенного. Я был как-то раз и подцепил блох, а на следующий день гулял и попал на блошиный рынок. Получился у меня с блохами перебор. Так же, как с пивом на Октоберфест у немцев. Не пытайся меня рассмешить, послушай. Брось ты, эта женщина всего лишь его секретарша. Знаешь, как в Америке секретарш называют? Дневные жены. Какие еще дневные жены? Потому что они проводят с мужьями больше времени, чем законные жены. Мерчедес, тебе надо быть ближе к Андреа. Знаешь, не учи меня. И потом скажи, как стать ближе к тому, кто работает сумасшедшими. Завтра позвоню адвокату, я хочу развода. А квартиру я оставлю ему. Меня тошнит от него и от его денег. То, что тебя тошнит от него, это можно понять. Но на деньги плевать. Ах, вот как. Убирайся отсюда, свинья. Так обо мне мой брат думает, да? Ну вот. Лучше я буду сидеть на хлебе и луке. Вместо развода давай попробуем ее уволить. Уволить? Да я ее на куски разорвать готова. Придушить змею. Я хочу по ее трупу ходить. Хочу... Поторопимся, а то сейчас по нашим трупам поедут. Мануэла, осторожней. Мерчедес, посмотрите на эту семейку. Негодяйка. Не надо, не начинай сначала, она только успокоилась. Слушай, я завтра войду к ней в кабинет и стукну по голове каблуком. Я из-за него вывихнула щиколотку, а меня оштрафовали. Я понимаю женскую солидарность, но оставь все это Мерчедес. А что ты хочешь от тети? Ты же знаешь, что он за тип. Уже лет 10, как она терпит этого мерзавца Андреа. Я уже не знаю, сколько он ей рогов понаставил и продолжает. Я знаю, знаю, теперь и она знает. Это она. Нет, я не хочу говорить с этой стервой. С ума сошла. Давай я поговорю. Это говорит брат жены мужа, с которым вы в постели. Извините, кто? Послушайте, я вас прекрасно понимаю. Я Ричарди, Шурин, мужа моей сестры. Я, должно быть, ошиблась с номером. Вы ошиблись мужчиной. Слушайте, вы его немедленно вернете. Мы на нем всех блох переловим. Дядя, кто это? Как вас зовут? Симона. Симона? Секретаршу дяди Андрея зовут Симона? Нет, ее зовут Николетта. Это мою начальницу зовут Симона. А чего она в такое время звонит? Потому что она чокнута. Я тебе говорила, что она меня заставила работать до 2 часов ночи. Извините, сеньора. Так я говорю своей начальницей? Все, я уволена. Я отговорила клиента. Она хотела надуть его на неудачном вкладе. Повесь трубку. Извините, я дядя Мануэлла. Теперь все ясно. Не совсем. Почему вы уволили мою племянницу после окончания рабочего дня? Увольнение недействительно. Как почему? Просто так не делается. Извините. Хватит, дядя. Что? Что? Ты что, народный заступник? Нет, я единственный мужчина в семье, где куча баб. И мне надо быть в постоянной готовности, потому что вы все время в опасности. Вот почему. Дядя, я не в опасности. Меня уволили, и я знаю, что делаю. Потому что это негодяйка, замаскированная процентщица. И она хотела обмануть человека. А я этого терпеть не стала. А кто станет терпеть твой долг банку и стоило для лошади? Я не знаю. Мне остается только обмыть мое увольнение. Твоя тетя хочет развестись, ты отпраздновать увольнение, голова идет кругом. Хорошо, хоть Мерчедес вазу не разбила. Ты не знаешь, сколько такая стоит? 30-40 евро. 30-40 евро за вазу. А что, если продать вазу твоей прапрабабушке? Если мы ее продадим, оплатим отопление за весь год. Тетя Мерчедес разбила прабабушкину вазу 2 года назад. Это пластмассовая. Как пластмассовая? Дядя, ты прав. Что нам делать с домом, дядя? Не знаю, но так или иначе, мы что-нибудь сделаем. Когда ты здесь, мы чувствуем себя сильнее. Поэтому я не испугалась, когда меня уволили. И Мерчи так поступает, и Фламиния посылает к чертям своих женихов. Даже мама, и та больше улыбается. Конечно, она одна. Я думаю, что ей надо помочь снова найти любовь. Проблема номер один. Мерчи изменили. Проблема номер два. Беатриче без мужа. Проблема номер три. Мануэла уволена. Стратегия наступления. Ева против Евы. Деловые женщины. Наездницы. Ну и бардак. Смотрите, сеньора идет. Спасибо. Здравствуйте. Вам нравятся цветы? Они изумительные, но
Надеюсь, я угадал цвет. Прошу принять мои извинения. Я Массимо Ричарди. Мы вчера говорили по телефону. Да, желтый мой любимый цвет. Ну как вы... Желтый цвет ревности. Как раз вчера вечером у нас были неприятности в семье моей сестры. Но я пришел не только извиниться, но и поговорить о моей племяннице. Я вас понимаю. Дело в том, что у нас с ней некоторая несовместимость характеров. Я сожалею, но увольнение неизбежно. А я тоже сожалею, потому что сегодня утром вам должен будет позвонить директор банка из Лос-Анджелеса, моего банка. Я в нем держу свои вклады, которые я хотел поручить своей племяннице, куда-нибудь инвестировать. Скажите, а где можно найти воду? Что вы, не надо, не беспокойтесь. Скажите, там есть туалет? Есть кухонка за кабинетом. Я сейчас вернусь. А pronto, Pino? Pino? Слушай, позвони, как договаривались. Позвони по номеру... Как какому? 00-39-06-82. 06-82? 4-5-8-8. 4-5-8-8. Звони. Звоню. Хотя в настоящий момент покоюсь на мягонькой подушке. Слушай, вылезай из декольте и звони. Хорошо, я звоню за счет адресата. С какого адресата? Вычтешь? С моего счета. Ты мне должен кучу денег. Давай, пока, звони. А вот и я. Какие они чудесные. Я тоже хотел сказать о вас. Вам нет необходимости прибегать к макияжу. Да, но мы говорили о вашей Мануэле. Поскольку она уволена, то я свои капиталы оставлю в Америке. Извините. Пожалуйста. Да? Да, соедините меня. Это из Америки. Да, но теперь в этом нет необходимости. Здравствуйте, господин директор. Он итальянец? Да, Пино Навария. В Америке весь бизнес в руках итальянцев. Да? Вы передадите мне трубочку, я ему скажу. Здравствуйте, господин директор. Извините, но те деньги никуда пока не переводите. Моя племянница больше в этом агентстве не работает. Хорошо, я вам перезвоню. Как только определюсь. Спасибо. До лучших времен. До свидания. Спасибо. Возможно, я вчера поступила несколько импульсивно. Ваша племянница такая... Подготовленная и умная. Конечно. И так как вы сами сказали, что увольнение в нерабочее время недействительно, то мне не стоит терять такую... Вы говорите обо мне или о моей племяннице? Об обоих. В таком случае надо ей сказать, потому что у нее утром рабочее совещание. Да, верно, можно ее предупредить прямо сейчас. Я не помню номер ее мобильного. Вы позвоните, отсюда прием лучше всего. Мне мобильный не нужен, извините. Мануэла! Иди сюда. Значит, вы были уверены, что я соглашусь? Я знал, что вы не устоите перед искушением. Как вы узнали? Потому что мы с вами похожи. Очень похожи. Приехали. Извините, у нас прорвало стоки, и мы вынуждены заняться ремонтом. Это надо же, именно сегодня. Но я гляжу, что работы идут хорошо. Мой брат, граф Ричарди. Извините, вы вернулись из Америки? Да, из-за канализации. Уже лет 30, каждое лето заливает. Под нами археологические памятники, культурное достояние. Нельзя проложить новую канализацию. Чувствуете запах? Ничего, ничего. Дорогой, я не понимаю, что это за запах такой отвратительный? Вы говорите по-английски? Нет, я только по-русски. Соло-русский. Пастернак!
Иди, переведи сеньору. Нет, не надо, нет необходимости, не надо. Да почему же? Для него одно удовольствие. Вам говорят, не надо. Пастернак. Объясни сеньорам, что за трудности со стоками. Надо все рассказать в подробностях, чтобы потом не жаловались. Сеньор граф, вы с ума сошли? Мы сегодня должны закончить сделку. Графиня, скажите ему что-нибудь. Мы порядочные люди, но поверьте мне, моя сестра все утро провела с нами за ремонтом канализации. Мы не собираемся продавать кота в мешке. Мы не продаем кота вместо кролика. Я понял. Не скучу, нет кого обманивать. Не беспокойтесь, мы эти стоки переведем в порядок. У нас знакомые в Вене культуральные. Понятно. Нормально. Сеньор граф, он сказал, что нет проблем со стоками. Сеньор говорит, что они дружат с культурными ценностями. Сделают новые стоки. Что он хочет сказать? Он собирается дать взятку в коммуне? Переведи, вы большие жулики. Не переводи ни взятку, ни жулики. Что он говорит? Он что, с ума сошел? Сеньор граф, какую игру вы затеяли? Кто здесь играет, так это вы, и причем игра жульническая. Я беспокоюсь о ваших клиентах. Они ваши покупатели, у вас залог в 400 тысяч евро. Плевать, я хотел на 400 тысяч. Не проблема эти стоки. Сеньор сказал, проблем со стоками нет. Я понял. Хорошо, идемте, я вам кое-что покажу. Что происходит? Что такое? Я не понимаю, не понимаю. Идите сюда и посмотрите. Что здесь делают эти животные? Сеньора говорит, что это за звери. Хищные кабаны, вам не говорили? Я говорю, мы устроим охоту. Я понял, что ты переводишь пум-пум. Все в полном порядке. Мы берем, мы покупаем. Мольто контенту. Массимо, они не отступят. Что сделаем? Который час? Когда он будет? Где же он там? Вы шутить с нами вздумали, говорит сеньор? Зачем вы этот спектакль устроили? Так вы говорите по-итальянски? Плохо, но понимаю прекрасно. Вы жулики, вы хотите, чтобы мы отказались от покупки дома. Тем более, что мы дали 400 тысяч евро задатка. Осталось только подписать, простая формальность. Владельцев жуликов, где этого русачка заодно. Потом мы стойки починим, кабанов отстреляем. Что он говорит? Переведи. Да, мы подписываем, ремонтируем стойки. Так, потом перестреляем кабанов, так, затем графа, графиню этого русского. Что? Что такое? В чем дело? Боже, он сейчас упадет, он падает. Только еще вас не хватает, сеньорина. Он не падает, он садится, так каждый час. Ничего, не подает, садитесь. То есть каждый час над вашей головой пролетает самолет? Здесь в 200 метрах аэродром. Вы не волнуйтесь, к этому быстро привыкнешь. Нам к этому не привыкнуть. Нет, нет, минуточку, сеньора. Вы настоящий мошенник. Что вы говорите? Подтверждаю. Мы от дома откажемся, то мы и залог теряем. Отвечай! Он говорит, если мы теряем дом, то и залог теряем. Отвечай. Отвечай. Вы переводите, а не пародируете. Зачем кричать? Разве вы не видите, что это все спектакль? Переводите, переводите. Я не понял, он не понял. Так вы переведете. Я перевожу для своего хозяина. Отлично, молодец. Они уходят, уходят. Минуточку, куда вы? Подождите. Они уезжают. Я вам сейчас все объясню. Как хорошо, что ты вернулся. Дядя, вы были неподражаемы. Да здравствуй, дядя Массимо. Это не моя заслуга. Если бы не Святослав, мы бы разорились. Но дом останется за нами. В факсе сказано. Ставим вас в известность, что немедленно отзываем свое предложение и оставляем за собой право обратиться в судебные инстанции вместе с нашим агентом для возмещения убытков. Они не знают, что такое суд в Италии. Верно, деньги уже взял банк, да мы их даже не видели. Но дом-то наш. Наш дом спасен? Завтра. Мы потратили за год на отопление 20 тысяч евро. При этом одно крыло было холодным, так же, как и твоя комната. Слушай, давай позовем русских, продадим им этот домище, а еще лучше откроем газ и покончим с ним разом. Не выйдет. Мы не оплатили счета, и нас отключили.
На кухне мы обходимся баллонами. А твоя дочь третий час говорит по мобильнику. Маме, сокровище, ты не могла бы позвонить из дома по телефону? Мы бы на этом сэкономили бы 50 евро в месяц. Оставь ее. Она должна поливать. Ты с ума сошла? Это к стоимости разговора мы еще добавим стоимость воды? Но ей же позвонили. Что такое 20 тысяч евро? Привет. Мне надо возвращаться в Америку. Хорошо, что у меня еще десяток выступлений, а то нас задушат кредиторы. Спасибо, отлично. Так ты опять меня хочешь бросить одну? Какой у меня замечательный брат. Сильный. Я спас дом. Так, а кто меня спасет? Кто будет содержать дом? Я. Вот этим. Сейчас я позвоню. Кто это? Пино! Который час? Я возвращаюсь работать. Когда начинается турне? Оно аннулировано. Я принял снотворное, чтобы о нем не думать. Спокойной ночи. Я тебе говорю... Пронто! Разъединили. Это что за листки? Ничего. Как это ничего? Свет. На 20 тысяч евро? У нас что, иллюминация в доме? Да не кричи ты. Мы несколько счетов не оплатили, вот и накопилось. Больше отступать некуда. У нас тысячи кредиторов, которые звонят в дверь. Нас нет, мы задохнулись, мы утонули в долгах. Дядя, это Джанлуиджи. Я ему должен. Привет. Привет. Я тебе тоже должен деньги. Не беспокойся, всем привет. Привет. Еще раз спасибо за вчерашнее. Ерунда. Привет. Это правда, что мой брат тебе должен? Что ты хочешь? Однажды у него была размолвка с его американкой, я ему послал денег на выходные. 10 миллионов. Выходные были на Марсе? В Сан-Диего, но цены астрономические. Массимо, расслабься. Заплатить и умереть всегда успеется. Лучше умереть. Мы хотим быть кремированы, чтобы сэкономить на гробах. Ладно, мы пойдем. Массимо, ты впадаешь в пессимизм. Счастливый, у тебя еще остались волосы, не то что у Андреа. Если мы себя не убьем, так это сделают наши кредиторы. Или меня убьет Барбара, потому что ты мне надавал тогда советов. Ты же хотел ее покорить. Я ее покорила, она меня разорила. Это неправда, ну же. Ты знаешь, что это правда. Позвони. Барбаре. Этого не хватало. Мне надо попасть в Костелло Порко. Что вы сказали, синьорина? Костелло Порчелло. Американка, по-итальянски грубите. Порко свинья, порчелло поросенок, обидно. Извините меня, Костелло, как звали дочку из венецианского торговца? Это что, вопрос из игры, как стать миллионером? Порция, если я не ошибаюсь, ее звали Порция. Отвезите меня в Костелло Порция, не так ли? Порция. Порциана. Костелло Порциана, сразу бы говорили. Вот отлично, поехали. Поехали, пошевеливайтесь. Еду, еду. Да, конечно, сеньор Карлетти. Конечно. Конечно. Привет, хотите кофе? Я бы выпил чего-нибудь холодного. Есть только теплая вода с кальцием. Ладно, я чего-нибудь найду. Да, да, я знаю. Почему бы и нет? Вы все время говорите по телефону. Кто вам звонит? У нас нет ни лиры, а мы все тратим и тратим. Сеньор Карлетти, давайте подведем итог. Вы хотите потратить огромную сумму? Сохраните деньги на свадьбу вашей дочери. Я поняла, что у вас 20 тысяч евро, но зачем тратить их на телефон? 20 тысяч евро? Ты против, Массимо. Нет, да, я понимаю, что будет сложно найти подходящее место для приема. Я не знаю, какого вам порекомендовать ресторатора. Нене. Я все сохранила, Массимо. Всю столовую посуду. Нене. Нене. Нет, извините, это имя моей няни. Имя ресторатора? Да, действительно. Нене – это имя того, кто будет устраивать стол. Номер телефона? Наш номер. Вот, нашли, да, с помощью моего дяди. Традиционная кухня с восточными мотивами. Традиционная кухня с восточными мотивами. А как с праздничным оформлением? Мама. Мама Би. Да, это название дизайнерской компании. Все ремесленного производства. Даже корзины на стол для овощей и фруктов делают сами. Нечто особенное, высший класс. Музыка. Кристи энд Кристи. Нет, он один, но поет за двоих. Репертуар самый широкий.
Гершвин, Вебер. Даже неаполитанский могу. Даже неаполитанский. Он говорит, что предпочитает неаполитанский. Я же знаю. Что? Название виллы где? Вилла Ричарди. Торжества на Вилле Ричарди. Вилла Ричарди. Давайте сдавать наш дом для крестин, свадеб, причастий, для похорон. У нас есть даже часовня. Это будет трагедия. Ты представь себе наш дом в чужих руках. Ты предпочитаешь продать наш дом незнакомым людям? Где находится? Если он дает 20 тысяч деньги на бензин, мы пришлем за ним шофера. За вами приедет шофер. Какой шофер? Пастернак. Прошу. Нене, ты готовишь еду? Би и Мерчи делает корзины? Ты видишь, кого мы нашли на корзины? Святослав, Пастернак. Где Святослав? В следующий раз, когда будет семейное совещание, я хочу, чтобы он был. Вилла Ричарди. Джан-Луиджи, где можно достать костюм гусара? Шофер в гусарском наряде будет производить более элегантное впечатление. Мы нарядимся русским? Гусарами, гусарами. Матрешка, иди занимайся закусками. Кто это еще? Она приехала. Она приехала. Есть кто-нибудь? Граф Ричарди. Уходим быстро. Куда мне спрятаться? Барбара приехала, она же вооружена. Мы должны подготовить свадьбу на 70 человек. И стоило ей в этот момент приехать. В первый же рабочий день. Нене, Жан-Луиджи, где ты? Я здесь, а почему никто не открывает? А почему мы должны открывать? Кто там, судебные исполнители? Хуже, там Барбара. Почему ты говоришь с набитым ртом? Потому что я ем ветчину. Ты все время ешь. Собственно, это первый кусочек. Чуть-чуть солоновато. Она моя. Нене, иди собирайся. Надень что-нибудь зеленое, мы должны слиться с садом. Давай, давай, давай. Слушаю и повинуюсь. Или ты откроешь, или я разобью звонок. Заткни уши, набей их ветчиной. Что тебе от меня надо? Знаешь, Массимо, а может я ей открою? По крайней мере, я с ней познакомлюсь. Я тебе оплатил 5 выходных в Сан-Диего. Я имею право хотя бы познакомиться с ней. Если эта женщина войдет в этот дом, я мертвец. Ладно, открывай, поговори с ней и скажи, что я уехал в турне по бельгийскому Конго. Наконец-то. Извините, я не слышал. Я сбил почти весь каблук. Что ты на себя надела? Ты же сказал надеть что-нибудь зеленое. Это зеленое? Правда, она красивая. Черная вдова тоже красивая, но опасная. Она же не паук. Пауки приносят удачу. Если не кусают. У вас там не камни? Ну вот, нашелся дамский угодник. Нэнэ, иди одна, а я вернусь в дом, хорошо? А если она тебя увидит? Если она меня увидит, то ты уже не увидишь. Мне прислало агентство, я хочу купить дом. Знаете, они раздумали продавать. Боюсь, что ваша поездка была вхолостую. Я же прилетела из Лос-Анджелеса. Я сожалею. Какие тяжеленные. Я была уверена, что куплю дом и останусь, поэтому взяла все с собой. Послушайте, может быть... А вы мне дом не покажете? Я его уже знаю. Я смотрела по интернету, я даю двойную цену, должна купить его любой ценой. Не надо, послушайте меня, Барбара, я не стану показывать тебе дом. Я тебя провожу в комнату Массимо. Да кто ты такой? Массимо здесь? Откуда ты все знаешь? Массимо сейчас вернется, а я его лучший друг. Тебе название Сан-Диего ни о чем не говорит? Конечно. Он меня туда возит каждый раз, когда хочет помириться после ссоры. Знаю, знаю. Он мне звонит в отчаянии, рассказывает, что вы поссорились, я умиляюсь, и посылаю ему деньги, чтобы он мог тебя отвезти в Сан-Диего. Идем. Я знаю, что ты любишь море. Да. Нет, вы посмотрите на этого негодяя. Он сейчас ей расскажет, что оплачивает наши поездки в Сан-Диего. Массимо никогда обо мне не говорил? Почему же? Говорил? Погоди, погоди. А ты не тот самый его старый друг? Холостяк, бабник, негодяй, да? Ну, ты, я гляжу, не намного старше Массимо. Нет, это он мерзавец, бабник и...
Да, я знаю. Я приехала свести с ним счет. Я прилетела свести с ним счет и убить, потому что он должен вернуться в Америку, пусть даже трупом. Он должен вернуться. Где он сейчас? Куда он идет? Это же моя комната. Джанлуиджи. Посмотрите, какая красивая комната. Настоящий ольков. Это не комната Массима, это комната для почетных гостей. Так, вся в красном, как сердце. Комната для любви. Комната грешников. Вот комната Массима. А почему красная комната рядом с комнатой Массима? Комната его любовницы. Что ты говоришь? Этот дом был так устроен еще прадедушкой. Больше 100 лет назад. Его прадедушкой, этим женским насильником. Так вот он в кого. Нет, Массимо всегда очень любезен с женщинами. Какая у Массимо красивая комната. Такая мужественная. А это что за болван? Что ж ты хочешь? Предков не выбирают. Если вспомнить истории любвеобильного прадедушки, то он действительно спал здесь. А в красной комнате у него жила какая-нибудь его конкубина. Послушайте, что он несет. Что значит конкубина? От латинского глагола конкубары, спать с кем-то. Короче, женщина, с которой спят. Ты его очень любишь, правда? Да, страшно люблю. Массимо пришла мысль организовать агентство, сдавать наш дом в аренду под свадьбы, торжественные обеды, годовщины. Может, мне справить у вас свадьбу с Манвителли? Ты выходишь замуж? Ну что, ты просто мечтаю. Ладно, мечтай, ты словно впервые по-настоящему влюбилась. Угадала. У меня первой любви ведь и не было. Мой отец умер, когда мне было 13 лет, и у меня больше не было времени влюбиться. Боже, один раз я даже чуть было не вышла замуж, но он ушел. Для меня это было таким разочарованием. Но такой любви, о которой мы говорим, чтобы сердце рвалось наружу, такой у меня не было. А зачем тебе эти все корзины? Для украшения стола во время свадебного обеда кабачки, баклажаны, перцы. А что теперь, цветы не в моде? Цветы сейчас не котируются. Не котируются? А что это значит? Когда что-то не пользуется спросом. А почему не сказать «не в моде»? Потому что такой оборот. Подожди. Ты что? Я записываю. Котироваться. Оборот. А что такое оборот? Это такие слова, которые выражают понятие. Объяснение сложнее самого слова. Столько трудных слов надо усвоить. Я тебе говорила, что у меня дом в дрянном состоянии. В аварийном. Запиши, в аварийном. Это то же самое, что в дрянном. Подъезжаем. Сверни направо. Что ты там делал так долго? Собрание проводил? Я должен был ее успокоить. Она прекрасная женщина. Она ждет тебя. Ты же ушел за покупками. Я ушел и уже вернулся. Массимо, она в тебя влюблена. В этом проблема. Чем сильнее любит, тем больше бесится. А мне сейчас покой нужен. Я должен навести порядок в семье. Мне сейчас некогда думать о любви. Такой у тебя больше не будет. О себе подумай. Пока, Беатрич. Спасибо. Пока. Мария, тебе нельзя в дом. Приехали пожарные и все опечатали. Я оставила кофе на огне? Нет, просили балки последнего этажа, и нам пришлось все вынести. Тебе придется искать другое место. И куда мне в центральную гостиницу? Пожарные мне оплатят? Я должна ночевать здесь, а то адвокаты меня проведут жильем. Ты же знаешь, что меня выселяют. Брось, Мария, это же опасно. И я ей говорю. Послушай, поедем, поживешь пару дней у нас. Ты слишком добра ко мне. Сначала работу нашла, теперь еще и жилье. Ладно, ты мне поможешь с корзинами? Ты настоящий ангел. Нет, я просто подруга. Такие встречаются реже, чем ангелы.
wonderful. It's marvelous. Попробуй сангрию. А водка в придачу? Вкусно. Знаешь, я обиделся, я не говорю о деньгах, но ты мог бы хотя бы сказать ей, что это я научил тебя играть на трубе, читать умные книжки. Но ты же старше и опытнее. Да, я старше тебя на 6 месяцев. Полгода — это полгода. Ребенок родится за 9 месяцев. На что ты надеялся? Что я как тот кретин, которого Сирано де Бержерак учил, как покорить Роксану? Что ты мне подсказывал, что ей шептать? Сирано, отвечай на вопросы. Почему ты сказал, что я негодяй? Потому что женщины обожают негодяев. Ладно, она тебя ждет для того, чтобы устроить тебе жаркий полдень. Она принимает душ. Душ? Но душ сломан. Боже, он убьет Барбару. Как сломан? Ты его еще не починил? Это стоит 12,5 тысяч. У тебя что, Ниагарский водопад в ванной? Там надо по всему верхнему этажу трубы перекладывать. Я моюсь из шланга, протянутого через окно. Там и сеточка сломана. Главное, сангрия — это единственный способ ее успокоить. Так, я иду. Потом приходишь ты и предлагаешь ей прогулку. Тогда у меня будет время поработать. Хорошо? И куда я ее поведу? В гостиницу? Иди куда хочешь. Это все не вовремя. Боже, у меня голова идет кругом. Барби! Барби, будь осторожна. Сеточка душа сломана. Душ сломан. Готово, отвалилась. Дорогая, дом разваливается на куски. Тебе больно, родная? Да, голове больно. Здесь очень опасно. Мне не вылезти отсюда. Какой ужас. Здесь везде опасно. Понимаешь, у нас нет денег на ремонт. Ты не можешь здесь оставаться. Ты должен вернуться в Америку. Вернуться домой, к нам домой. Я не могу. Я должен остаться в Риме, потому что мои сестры в руках ростовщиков. Иди сюда. Я посмотрю. Давай, садись. Садись сюда. Ну, о чем мы говорим? Ты что говорил? Вы богатые, вы благородные. Барби, какие богатые? Посмотри на это. Вот это мой душ. Вода с улицы, холодная даже зимой. Я кричу Святославу, и он открывает воду. Святослав? Вот видишь? Святослав, закрой! Это невероятно. Я тебе говорил, мы бедняки. Я не могу вернуться. Ты будешь так жить? Я буду выпутываться. Я звонил Пино, он сказал мне, что турне аннулировано. Бедный мой любимый. Бедный. И отчаявшийся. Я бедный, но не отчаявшийся. Я поднимусь, не беспокойся за меня. Ну как? Я церемонимейстер. Я знаю, сколько рюмок расставить на столе, как встретить приглашенных, что говорить, а что не говорить на обеде. Я знаю этикет. Боже, ты дворецкий? С ума сошла, какой я дворецкий? Я устраиваю обеды, свадьбы, торжества на вилле Ричарди. И нашу свадьбу устроишь? Это потом. Сначала свадьбу сеньора Карлетти. Мы заработаем 20 тысяч, как раз оплатить долги сестры. Дорогая, у меня сейчас очень много дел. Дорогой, как же твои вечерние выступления? Ты же зарабатывал своим пением. Я заводила твой компакт-диск в аэропорту, всем понравилось. Все кричали «Браво!» Да. Но ты плохой. Почему? Ты меня заставил совершить кругосветное путешествие, чтобы тебя найти. Но мне на все наплевать. Я сделаю тебе сюрприз. Тебе понравится, тебе понравится, тебе понравится. Я привезла тебе подарок. Дорогая, как это мило. Ты сделала мой бюст. Черт, какая тяжесть. Тебе нравится? Очень прекрасно. Давай поставим бюст сюда. А ты садись здесь. Отдыхай, пей сангрию. Не беспокойся, спасибо, как в Сан-Диего. Знаешь, я познакомилась с твоим другом. Но не такой старый, как ты говорил. Старый, похожий на Деда Мороза. Нет, он очень милый. Твой друг меня страстно поцеловал. Страстно поцеловал? Ах, он слюнявый слизняк. Что значит слюнявый слизняк? Тот, у которого при виде женщины слюни текут. Слюнь? Он настоящий латинский любовник. Латинский любовник, правда? Ни за что бы не подумала. Но мы с ним так мало общались. У него хороший английский акцент. Он сказал, что выучил английский на небесах. У него всегда мысли в облаках витают. Я понял, он же опытный летчик, но его английский ограничен летными командами. Он чокнутый, точно. А мне он не показался чокнутым.
Ты не видела, как он летает? Посмотрим, как он теперь начнет ухаживать за Барбарой. Чего тебе? Массимо, где ты научился так делать сангрию? Сан-Диего? Сан-Диего не доливают водки, не добавляют листика мяты. Я хотел предложить Барбаре прогуляться. Ты как, Барби? Нет, спасибо, она передумала, она устала, останется здесь. Какая жалость. Мы могли бы посмотреть «Вечный город». «Вечный» можно посмотреть и завтра. Я не устала, я готова смотреть «Вечный город», я хочу посмотреть Рим. Чего это вам пришло в голову куда-то идти? В субботу, в это время? Ты хочешь сказать, чтобы я взял самолет? Барби боится летать. Я обожаю женщин, которые боятся летать. Это знак того, что они любят жизнь. Он обожает учебники, так что перечитай руководство для назойливых ухажеров. Веселитесь? Привет, дядя. Привет. Вы все-таки вошли? Кто она? Рассказала дядя, кто она может быть? Его родная племянница. Ты очень красивая, просто красавица. Я рада с тобой познакомиться. Я тетя Барбара. Я Мануэла, приятно познакомиться. Твой дядя Макс рассказывал тебе обо мне? Да, конечно, он рассказывал фантастические вещи, что вы очень сильная, интересная, сумасшедшая женщина. Хватит. Дядя, число приглашенных уже 75. 76, я тоже буду. Буду, ударение на первый слог. Итого 77, потому что я тоже буду. Тебе-то зачем? Еще одна племянница. Привет. Молодец, иди учи английский. Всем привет. Привет. Она тоже племянница? Нет, я Мария, я не племянница. Привет. Бонжур. Она американка, а не француженка. Не племянница. Значит, сестра? Нет, я массажистка, я делаю массаж. Я плохо говорю по-английски. Я знать язык тела. Я массажистка. Да, ты терминатор. Массажистка. Массажистка. Какая массажистка? Черт, вы поняли, я работница, я уже замоталась. Вы на нее посмотрите. А что она на английском-то говорит? Очень приятно. Я Джан Луиджи. Она американка. На каком же ей говорить? Она работает с моей сестрой. Она в гостях. С чемоданом? Она часто переодевается. Потому что у меня дом обвалился, ясно? Я бедная несчастная итальянка. Я не какая-то там... Ладно, не будем, массажистка. Тем не менее, я у вас недельку пробуду. А где красная комната? Это далеко, в другом крыле. Синьорина живет в красной комнате. Красная здесь. Почему ты врешь? Я? Я не поняла, чего это меня надо. А кто здесь? Кому врет? Я не понимаю. Потому что красная комната для конкубин. Так? Знаете, сеньор, я по-английски не говорю. Вы говорите, как жуете. Что вы хотите сказать словом конкубина? Это из латыни. Конкубин, спать вместе. Я это уже Барбаре объяснил. Да, и она по-итальянски-то не говорит. Джан Луиджи, разогревай мотор, я лечу с тобой на небо. Я тебя отвезу в рай. Только попробуй. Не волнуйся. Чтобы увезти ее отсюда, 7 потов сошло. Ладно. Я ухожу. Вы позволите вам помочь? Красная комната здесь. А у него артрит. Ты думай об ударах судьбы. Прошу вас. У вас артрит? Я могу сделать мануальный массаж с березовым маслом. Это как раз для вас. Все будет хорошо. Сеньор, я в ваших руках. До встречи. Скажи Барби, что я жду внизу. Но чтоб 8 дома, ясно? Хорошо, папочка. Конец второй серии. Фильм озвучен студией Инис по заказу компании Central Partnership. Buona fortuna a noi, se c'è Maria.
l'ultimo incidente è un sogno da dimenticare. Non si farà finta di niente e che non sia successo mai. Si è completamente aperto il vento per tutti i voli che vorrai. Negare ancora quel che siamo, ma non scherziamo. Maria, non vai più via, nemmeno per un secondo. Se all'alba finisse il mondo, Maria, stanotte è mia, non la spegnerai. La luna che mi dai, buona fortuna a noi, se c'è Maria.